Попри свій поважний вік, а Антоніні Іванівні швидкі виповнили з 90 років. Вона й досі перебуває у гарному настрою, активна і жвава, вона частий гість шкіл, де вже сучасному поколінню розповідає про військове минуле, бо справедливо вважає свою історію. Варто знати. Війну я бачила з тривоги. Білі відділа з першого дня. Та і нальоти були, ну і эвакуированные и раненых привозили. Потом город вывезли на рытье вот этих противотанковых оборонительных укреплений. Я узнала, что на, это призыв девушек в армию. Я тогда имела статус беженки. Вот поэтому мне пришлось самой написать добровольно заявление, чтобы меня зачислили. И в конце декабря и начало января 43 -го года я уже была мобилизована. В зенитной артиллерии мы заменили ребят на прибористов. Я попала в дальномерное отделение. Антоніна Іванівна пройшла війну, виховала двох синів, чотирьох внуків та правнуків і має 47 років трудового стажу. Двері її оселі завжди відчинені, адже вона звикла допомагати людям. Цього разу до неї завітали поважні гості. Костянтин Павлов, народний депутат України, у рамках всеукраїнської вахти пам'яті привіз ціні подарунки годинник, плед та хлібопіч, як вдячність за славетне минуле цієї мужньої жінки. Здоров'я, ще на багато, багато років. многії ви були разом з нами. И мы еще встречались все время. Спасибо. И не только по праздникам, чтобы вас почитали ваши дети, ваши внуки, правнуки, чтобы те люди, которые живут рядом с вами, относились и с уважением и прислушивались с пониманием к вашим вопросам и к вашим проблемам, которые, не дай бог, будут возникать, ну, без проблем, и жить неинтересно. Да, борьба. Поэтому вся жизнь наша борьба, поэтому вам всего хорошего. Здоровья, благополучия, Спасибо. удачи. Спасибо. І довгих довгі гляджить турбота про ветеранів, відновлення пам'ятників, загиблим воїнам, повернення та збереження пам'яті про солдат великої вітчизняної це лише невелика частка того, що вже зроблено до 70-річчя визволення України. Зараз відмічається 70 ліття перемоги в Курській битві. Это было одно из самых крупнейших сражений и в мировой истории, и одно из самых масштабных сражений в истории Великой Отечественной войны, потому что оно продолжалось 50 дней и ночей и проходило на огромнейшей территории, на, четырех, на территории четырех областей России и трех областей Украины. Сейчас в преддверии 70-летия освобождение Украины от немецко-фашистских захватчиков в Великой Отечественной войне по инициативе нашей партии, партии регионов, проводится всеукраинская вахта памяти, потому что мы считаем, что наш сыновий долг – это прежде всего сохранение исторической памяти о том, благодаря кому мы живем в нашей стране. И вот такие встречи, они действительно важны, потому что те люди, которые живут рядом с нами, это фактически живые легенды. И э, только благодаря их памяти, благодаря их э, постоянно сохраняющемуся э, огоньку в глазах и в душе, мы можем вложить э, в души наших детей правильные святыни. И наши дети, и наши внуки, и грядущее поколение должны с почитанием относиться к таким людям. И наша основная задача, она прописана и в социальных инициативах президента, чтобы э, каждый из нас заботился о дорогих ветеранах, которые проживают с нами. Чтобы мы действительно не покладали рук в в восстановления памятников и мемориалов. Потому что это действительно работа, которая позволит и позволяет сохранить память об историческом подвиге нашего народа в Великой Отечественной войне. Я от всей души хочу сегодня пожелать нашим дорогим ветеранам, чтобы они были здоровы, чтобы еще долгие годы помогали нам в военно-патриотической работе грядущих поколений. И наша святая обязанность чтобы эти люди чувствовали наше тепло и заботу, поэтому всех ветеранах с великой победой, дай бог здоровья, благополучия, удачи и мирного неба над головой всем нам. Привітати Антоніну Швидку пришли и представники міської и районной власти, члены ветеранских организаций. Сама Антонина Ивановна охоче делилась життєвими секретами, яким научила и властных детей. Я сказала бы нынешнему поколению, чтобы они строили такую вот Украину, чтобы не было, чтобы они не знали того, что мы знали. Чтобы на ихнюю долю не было вот такого, что мы пережили наше поколение. Я хотела бы, чтобы они были патриотами. Мама всегда была примером во всем честности, доброты, трудолюбия. Работала она почти до 80 лет. И своим трудом показала, что надо только работа, только отношение к труду, к добросовестного, к даче, к домашним делам. Только-только труд и доброда. Вот это самое главное ее показатели, и мы следуем ее примеру. У дні святкування перемоги у Курській битві всі учасники цієї важливої історичної події ветерани Великої вітчизняної війни отримують святкові подарунки. Головне ж, щоб ці люди залишилися серед нас найдовше, адже їм є що сказати поколінню сучасному, яке має пам'ятати своїх героїв і наслідувати їх у всьому.